Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Это прямой эфир. Яков Кедми на связи прямо сейчас. Яков Иосифович, здравствуйте. Здравствуйте, добрый день. Друзья, всем большое спасибо, что оставляете свои вопросы. Мы вживую, как говорится. Вживую это означает, что максимально будем общаться с вами, поэтому милости прошу. И, в общем-то, в сообществе YouTube, и в клубе зрителей, и в чате трансляции принимайте участие в нашем сегодняшнем разговоре. Значит, опрос сегодняшнего эфира, он такой. И поговорим, и начнем, наверное, с последних новостей вокруг Ирана, Ормузского пролива. Трамп заявил, что он будет ангелом-хранителем Ормуза. Имеется в виду Соединенные Штаты Америки. Будут брать его под контроль, взимать плату за проход. Иран сказал, что не видать тебе, Трамп, Ормуза, тоже практически официально. Это все происходит на фоне обострения второй серии вот этой войны Трампа против Ирана. Значит, чем закончится эта вторая серия? Варианты ответов. Сухопутной операцией, применением ядерного оружия, ликвидацией руководства, причем тут очень интересно, Трамп говорит, за ним охоту объявил Иран, да, ну и сам не прочь, я так понимаю, повторить, в общем-то, у нового аятоллы судьбу отца, то есть тут как бы закручивается очень интересно, причем там есть прошлый президент Ирана, и, в общем-то, он, оказывается, заговорщик был, конспиративная квартира, он должен был прийти к власти после свержения, потом он как-то бросил конспиративную квартиру, появился на похоронах аятоллы, и вроде как сейчас сидит в темнице КСИР. В общем, интересная как бы такая история. Ну, еще есть четвертый вариант. Ничем побомбят, в общем, поднимут уровень эскалации, будут договариваться, опять возьмут паузу, потом, может, еще побомбят, но в конце концов договорятся. Яков Иосифович, тема на самом деле очень острая. Как вы видите продолжение этого сюжета? И мы у развязки или все только закручивается вокруг Ирана и Трампа? Ну, в отношении того, что вы говорили, это не американцы уничтожили руководство Ирана, это мы его уничтожили. И это одна из причин, почему Иран обстреливает американские базы, американских союзников, а нас он не обстреливает, потому что он опасается, что в этом случае удар будет очень сильный и повторением того, что мы делали раньше, включая все руководство Ирана. В отношении той проблемы, которая сегодня между... Это проблема Ормузского залива. Во-первых, она началась по глупости Трампа. Его предупреждали. Это один из факторов. А он сказал, нет, они это не сделают. Почему? Умный человек Трамп. Он говорит, а это же им принесет большие торговые убытки. Ну вот. Сегодня Трамп не готов начать военные действия, серьезные военные действия. И Пентагон, когда обсуждали проблему Ормузского залива, ясно сказал, а до этого можно сделать, нужна также наземная операция. Трамп боится. Он боится этого, потому что он не уверен, что это положительно отразится на его внутриполитическом положении, особенно если эта операция затянется. Пентагон базируется примерно на двум до трех месяцев наземной операции, а дальше уже будет все зависеть от способности Ирана как-то атаковать те области, которые займет американская армия вдоль Ормузского залива. А Трамп этого боится. Поэтому сегодня его заявления, они не то, что никого не пугают, они вызывают насмешку и усмешку. Вот Трамп сказал, Ормузский залив открыт. А Иран сказал, закрыт. Он говорит, а я знаю, что он открыт.
Пусть он объяснит это этим кораблям, которые обстреливают иранцы, что это им кажется. А пролив открыт. Потом Трамп заявляет каждый раз, он уже заявлял опять, иранцы поняли наши военные обстрелы, и они просят о переговорах. А переговоров нет. То есть переговоры есть между пакистанцами и иранцами, между Катаром и иранцами, несмотря на то, что Иран обстреливает Катар. Но нет никаких следов, что есть переговоры с американцами. Так какие переговоры идут? Эта ситуация, породил Трамп эту ситуацию, загнал ее в этот тупик и не знает, как из этого вылезти. Это по глупости или есть какой-то хитрый план? Ну вот смотрите, мы начали с ликвидации, вы как бы уточнили, справедливо уточнили, что Израиль уничтожил предыдущее руководство Ирана. Так а какой цели достигли? Ну, то есть цели-то не достигнуты от этого Почему уничтожения. достигнут? То есть Это было во время военных действий. Это парализовало армию. Нас интересовали военные действия. ну погодите, как это вот сейчас мы можем обернуться назад и к чему это привело? Какие Но успехи? армии-то в Иране нет. А с кем-то, а кого тогда не могут победить, раз армии в Иране нет? Нет. Вопрос, что такое победа. Да. Сегодня для Трампа победа, в его понимании, это открыть Ормузский залив. Для нас это совершенно другое. Но мы не участвуем в этом конфликте. У нас совершенно правильно определили. Израиль может вмешаться военным путем в этот конфликт по двум причинам. Если нас попросят американцы, а они сами не хотят лезть, или если нас попросит Иран атаками на израильскую территорию. А так мы не участвуем. Американцы, они воюют своим путем, и так как они это понимают, а Трамп не знает, как решить эту проблему. Единственное решение, положительное для Соединенных Штатов, это силой открыть Ормузский пролив. Но силы он отказывается применять. Тогда надо переходить на переговоры. В этих переговорах он проиграет. То есть, может быть, найдут какую-нибудь формулу, ту или другую, но он проиграет, потому что Иран требует, чтобы Ормузский залив был поставлен под его контроль. Если Трамп на это согласится, кроме того, что это будет нарушение всех международных законов, это международный пролив. Его нельзя перекрывать, и никто не имеет права контролировать или брать деньги за проход. Но если Трамп это сделает, тогда, то есть, любое соглашение, на которое сейчас пойдет Трамп, будет ему в убыток. У нас в этом соглашении, если Трамп додумается, а иранцы от него попросят, что это соглашение гарантирует, что Израиль их не атакует, а Иран начал уже открывать те ядерные центры, которые разбомбили мы, американцы, во время войны, и ведет там всякого рода работы. То есть, если он начнет восстанавливать предприятия подготовки ядерного оружия, а американцы пообещают Ирану, что Израиль их не атакует, тогда это будет наша проблема. И я не уверен, что мы не атакуем. Но это наша проблема, мы ее решим. А если говорить о проблеме между Ираном и Соединенными Штатами, пока больше шансов, что Трамп пойдет на сделку, которая для него будет казаться наименее убыточная. Что это может быть? Давайте смоделируем. Пополам с Ираном брать деньги за проход судов? Нет, что Иран будет брать, по проливу будут проходить корабли только с разрешения Ирана,
часть, которая будет походить по маршруту, который проходит возле берегов Ирана, деньги будет брать Иран. Часть маршрута, которая приходит возле берегов Омана, там два маршрута есть, будет брать Оман. И эти иранцы как-то говорят, мы не одни, вот, мы на одном берегу, вы на другом берегу, давайте поделимся, вы тоже будете в деле. Любой этот вариант бьет по престижу Трампа. Потому что тогда вопрос, не он открыл Ормузский пролив, а иранцы добились того, чего они хотели. Причем в условиях абсолютной неспособности оказать серьезное военное сопротивление этому. Да, Подождите, то есть, стоп, то есть вы обстреливать ракетами считаете, и беспилотниками американские базы можно. можно, смотрите, то есть вы считаете, что у американцев нет сил полностью захватить Ормузский пролив всецело У них и... есть силы. У Трампа нет решимости. У американцев достаточно сил, чтобы захватить его. Есть там корпус морской пехоты, есть военно-воздушная дивизия, самая старая, которая высаживалась в Нормандии еще. Есть огромное количество кораблей. Есть невероятная по соотношению с иранскими силами авиационная мощь. Это никакая не проблема, потому что иранцам противопоставить этому нечего, кроме одного – обстрел ракетами или беспилотниками территорий пограничных с Ираном арабских стран. Но он это и делает. Это единственное, что у них есть. Защитить Иран от американской воздушной атаки иранцы не могут. У них нечем. Они могут защитить Иран от воздушной атаки нашей. Им нечем противостоять атаке с воздуха. У них нет системы противовоздушной обороны. Ну что ж, подождите, что-то же сбивает беспилотники, поэтому какая-то есть, наверное, система противовоздушной обороны. Если они сбили у нас 3 беспилотника за 2 войны, а американцев в основном обстреливают ракетами, иранцы не могут их сбить, у них нет чем. То это значит, они не могут этому противостоять. Они могут отвечать своими беспилотниками, обстреливать те или иные объекты экономические или американские базы, и то, и другое. В Кувейте, в Катаре, в Саудовской Аравии, в Омане, в княжествах залива. Это да, они могут. Но это не значит, что это противостоит. Или может как-то помешать американской авиации превращать Иран в пустыню. Есть еще одна деталь важная. Сегодня Саудовская Аравия, сообщили, атаковала хуситов. Ну, то есть Йемен на стороне хуситов. Хуситы уже атаковали судно Баб-эль-Мандебского пролива, которое шло по нему, да, и, в общем-то, ну, там есть видеофиксация, есть там фото оттуда. Сказать, что, ну, сам прецедент, да, сама атака была. И, соответственно, как бы я так понимаю, что Йемен хуситский будет действовать так же, как Иран в отношении там Ормузского пролива, только уже по поводу этого пролива. В комплексе эти две артерии, перекрывающиеся, да, вот боевыми действиями, выглядят достаточно опасно для мира, для мировой экономики и в принципе, да, в общем-то, поджигают Ближний Восток. Как вы расцените эту атаку Саудовской Аравии? Там второй за неделю самолет из Ирана приземлился. Ну, понятно, наверное, не с елочными игрушками, не с какими-то там, скажем так, не знаю, что там, нарды, да, ковры, наверное, не с какими-то товарами. Персидские ковры. Да, ну то есть мы прекрасно понимаем, что идет по пути эскалации, но тут возникает вопрос, а кто ее контролирует? Судя из начала нашего разговора и вашего анализа позиции США, Трамп не контролирует эскалацию. Саудовская Аравия против хуситов, она уже вела борьбу теми или иными средствами несколько лет. Не проиграла. Не, она не проиграла. Она просто не... Она ее остановила.
но она не смогла сбросить власть хуситов, хотя Саудовская Аравия поддерживает законное правительство. Законное правительство есть, у него есть вооруженные силы, но у него нет сил с хуситами. Второе, в подтверждение исторической фразы, что Восток дело тонкое, а кто помешал Саудовской Аравии в свое время добить хуситов? Княжество Залива. У них свои проблемы есть. То, что хуситы перекрыли Баб-эль-Мандеб, в этом виноват тот же самый человек. Его зовут президент Соединенных Штатов Америки Трамп. Он же прекратил атаку на хуситов, сказал, я с ними договорился, пролив будет открыт. Было, да. И что? Понятно, что если бандиты или пираты хозяйничают в море, а тот, кто может и должен и обязан с этим бороться, говорит, а я не хочу, я с ними договорился, они вот американские корабли атаковать не будут. Я вот потратил $1 миллиард на одну атаку, больше я не хочу, слишком дорого. Ну, если Трампу слишком дорого вмешиваться в открытие Баб-эль-Мандеба, значит, хуситы там будут продолжать свои пиратские действия, если не найдется кто-то другой, который призовет их к ответу. Но европейцы не пойдут на это. Саудовская Аравия готова к этому пойти. Это будет сложно для нее. И Иран это не оставит так. То есть, опять-таки, весь этот клубок крутится вокруг Трампа, вокруг его решений. Если его решения дальше будут такие же глупые и безответственные, ну, на Ближнем Востоке будет весело. Ближний Восток, понятно, но также все это зацепит всех, и в том числе и ту же Европу. На саммите НАТО на прошлой неделе Трамп открыто, ну, когда только такое ощущение, вообще, если честно, у меня, это такое полуконспирологическое, конечно, ощущение, что вот эта вся вторая серия с Ираном борьбы как раз-таки папочки под саммит НАТО, собственно, и принесли на блюдечке с голубой каемочкой. Кто-то специально так выстроил вот эту историю, что боевые действия возобновились. Но Трамп открыто говорит, Европа, НАТО, вы ничем мне не помогли. Я вас, конечно, проверял, мне не нужна ничья помощь, но тем не менее. Я так понимаю, что пока Трамп весь по уши в ближневосточном клубке и пытается его развязать, Европа имеет же какие-то свои интересы в этом увязании. Или наоборот, Европа сейчас теряет и будет продолжать терять. Ведь вот этот саммит НАТО, одно дело, когда там Трамп, как помните, на Г7 он выходил и говорил, я здесь босс. А другое дело, когда он там встречается с Зеленским, меняет мнение по поводу российско-украинской войны, а у него Иран продолжает разгораться, а уж никак не гаснет. Получается, что Трампа кто-то подставил именно под этот период времени, вот под эти события. Как вы думаете? Ну, во-первых, Трампу абсолютно наплевать, что будет с Европой. Если Баб-эль-Мандеб, дополнение к Кормовскому заливу, бьет по Европе, ему это до лампочки. И вообще плевать на Европу. И когда он сказал, а я вообще не хотел к вам ехать на эту сходку. Я приехал к своему другу Эрдогану. А ваше НАТО меня не интересует. А дальше можно процитировать его ненормативную лексику по отношению к НАТО, и по отношению к Испании, и по отношению к Италии, и по отношению к кому угодно. То, что натовцы перед ним сделали вид, что это дождик, и ни на что не обращают внимания, и
извращаются и извиваются в подхалимаже Трампом, ничего не играет. Европа на Ближнем Востоке импотенто тотале. Она ничего не может сделать. На нее никто не обращает внимания. На Ближнем Востоке Европа не игрок. Так что будет делать Европа? Что бы она ни делала? А кто на нее обратит внимание? Что она может сделать? Без флота ничего нельзя сделать на Ближнем Востоке. У Европы есть флот? У кого? У Албании? Или эстонские авианосцы пойдут на Ближний Восток? Нет, ну французы, британцы, они же, помните, Да, все два авианосца британские стоят на ремонте. 2,5, Все 4 да. атомные подводные лодки с ракетами тактическими стоят на ремонте. Французский авианосец с трудом дойдет туда, если он пойдет. И что он сделает? Можно сравнивать французский авианосец с американскими или с китайскими. Ну, Великая Франция. Вот что в этом авианосце самое ценное? Его название. Шарль де Голль. Вот и все. Как авианосец он не имеет никакого значения. Даже когда он в рабочем состоянии. Он не в рабочем состоянии. У Европы нет флота. Тем более нет флота, чтобы вести какие-то военные действия на таком расстоянии. У Европы нет военно-воздушных сил, чтобы прикрывать эти действия. Как они будут? Как может действовать флот без воздушного прикрытия? А у них нет авианосцев, как у американцев, которые могут поднять в воздух до 200-300 самолетов одновременно. Самолетов такого качества, как у американцев, у всей Европы вместе взятой нет. У них нет самолета, которые могут пролететь от Европы, отбомбиться и вернуться. Как у Соединенных Штатов самолет может взлететь откуда угодно, из Соединенных Штатов, отбомбиться и вернуться. У Европы нет этого. Я говорил уже. Только в Израиле американцы держали 100 самолетов-заправщиков. Они держали их и в других странах вокруг. Так что Европа ничего не может сделать. Америка может сделать то, что она захочет. Но у нее есть одна проблема, которую Америка решить не может. Дональд Трамп. И вряд ли. Это Трамп. Его непредсказуемость, его фантазии, его трипология. Пока, я уже говорил не раз, я могу повторить, за его 2 года президентства у него только один успех. Это Мадуро. И больше никаких достижений. Все, что он обещал, все, что он грозился, он ничего не добился. Да, он помогает Европе в крахе европейской экономики и промышленности. К этому он приложил его. Но Соединенные Штаты чего выиграли на сегодняшний день? Ах, да, Мадуро-то сидит. А кто управляет Венесуэлой? Рубио. Для того, чтобы Рубио управлял Венесуэлой и говорил, какую часть от экспорта нефти он разрешает Венесуэле использовать, а какую часть оставит в Соединенных Штатах, это действительно большой успех для Трампа. А больше он ни с кем не мог ничего сделать. Он что-то добился с Китаем, что-то добился с Индией, что-то добился в той проблеме, о которой мы говорили, Россия и Украина. Ничего. Он экономит деньги, он ищет деньги, он просит деньги, да? Но он ничего не добился. А его обещания, его высказывания можно собрать несколько томов
И тогда можно убедиться, с какой периодичностью он опровергает то, что он сказал через несколько дней, и говорит противоположное тому, что он сказал. И сколько там было вранья, так же, как он сейчас говорит. Армузский пролив открыт. Закрыл глаза и говорит, нет, он открыт. И все смотрят, как в сказке Андерсона. Говорят, какой он гениальный. Какая у этого короля красивая одежда. И нет ни одного мальчика, который бы сказал, а король-то голый. Вот в такой ситуации находится сегодня весь мир, в том числе Ближний Восток. Но не только Ближний Восток. И Европа. Яков Иосифович, тут Грэм помер внезапно. Инфаркт миокарда, вот такой рубец. Ну, проблема с аортой, в общем, сердечная недостаточность. И это все случилось как раз-таки сразу после 2 там разговоров с самим Трампом, его там комментариев. Сейчас все вспоминают его заявление в Киеве, которое он делал. Грэм помер, а дело его будет жить? А у него не было никакого дела. У Грэма была идеология, да, когда он был молодым сенатором. А потом нет. Сейчас у него была только одна идеология. Как бы получше вылезет Трамп. Вопреки всей идеологии, о которой он говорил раньше. Как политическая фигура он меня не интересует. Его дифирамбы, которые он пел в Израиле, меня не интересуют. Я на это не покупаюсь. Вот то, что он говорил о России, я это знаю. И что его политика привела к обострению конфликта между Россией и Украиной, я знаю. А что он сделал для Соединенных Штатов? Я не знаю. Какое дело? Какая? Вот определить, что такое политическая платформа Грэм. У него основная платформа его была внешнеполитическая – это добить Россию. Но он не единственный такой. И это не какая-то стройная политика. Это в Соединенных Штатах, в Европе, во всем мире таких много. А дальше что? И это дело будет продолжаться при нем, без него. Кажется. Умер, умер. Ну, так Господь решил. Нет, ну, понятно, что люди любят судачить там сразу уже. И причем и в самой Америке говорят, вот, это русский след. Другие говорят, а он там, может, завод какой-то поразили. Ну, понятно, это все непроверяемые вещи. Да. Ну, Дугин его упоминал о том, что надо как бы, ну, в общем-то, с Грэмом закончить. И это там дало повод рассуждать в Америке американским публичным людям о том, что, может быть, это какая-то тайна есть в смерти Грэма. Степень идиотизма в Америке, она безгранична. Она намного больше, чем в любой другой стране. Тупость американского народа, который все это дерьмо проглатывает, она беспредельна. Они действительно тупой народ. Они хорошие в технологиях. С помощью Европы и всего мира они добились определенных успехов в науке. За счет этих стран в основном. И за счет своих денег. Но когда в Соединенных Штатах, когда шла борьба за реформу здравоохранения, они рисовали Обаму, его противники, с усиками то Сталина, то Гитлера. Или он новый Гитлер. Или когда Трамп заявляет сегодня, они все коммунисты. И на мэра города он говорит коммунист. Какой он коммунист? Где? Он вообще знает, что такое коммунизм?
Не Трамп, а мэр Нью-Йорка. Он вообще знает, что такое? Ну, это американцы. Американцы, которые имеют зрение лягушки. Чем отличается зрение лягушки? Лягушка различает только два цвета. Черный и белый. Все. У них мозги, как у лягушки, зрение. Они различают только два цвета. Как Трамп говорит, good guy, bad guy. Все, это набор его слов. Больше в английском языке определений нету. Может, есть, но он их не знает, он ими не пользуется. Так что есть то, что в Америке нашлись сегодня такие люди. Я уже говорил в России не раз. Вы еще не поняли, вы заняли место евреев. Раньше во всем были виноваты евреи. Теперь во всем виноваты русские. И он умер. А, конечно, русские виноваты. Что бы ни произошло, убили этого мафиоза в Монако. Ищут русский след. Убили эту дуру, которая подложила ему бомбу. Опять ищут русский след. Мы в этой... Я в этом кино уже был. Теперь в этом кино Россия и русский народ. Они во всем виноваты. Все, что в мире происходит, это из-за них. Нас не оставили в покое, но сегодня это они. А какая война имеет перспективы раньше закончиться? На Ближнем Востоке или в Украине? На Ближнем Востоке она закончится. Потому что если у Трампа не хватает денег, в его понимании, чтобы закончить войну, у него еще меньше денег, чтобы ее продолжать. И поэтому она закончится. Он не может тянуть войну на Ближнем Востоке до октября месяца, в ноябре выборы, если он не хочет угробить свою партию. А деньги в его подсчете, опять-таки, баланс финансовой войны подводит Трамп. Если у него нет денег вести войну, надо прекратить. Так заканчивались все войны. А чем закончилась война в Вьетнаме? Деньги. Деньги. Соединенные Штаты, для них это стало слишком дорого. Это постоянная вещь. Люди это не помнят. И стараются закрыть глаза. Войны сейчас решают не солдаты, не армия. Деньги. Если у государства достаточно денег, чтобы дать то, что необходимо армии, чтобы победить или чтобы продолжать войну. Если нет, договариваются. Давно уже превратили это в бизнес. Большие убытки, ну хорошо. Договоримся, чтобы сократить наши расходы, наши убытки. А политические цели, национальные цели, поскольку у большинства войн нет причины, их национальные интересы, а есть только корпоративные, то это основывается все на деньгах. Так что война между Россией и Украиной закончится, когда у какой-то стороны, то есть Европы, ее же деньги на Украине, их финансовые возможности не позволят им дальше продолжать войну. Или другой вариант, закончились ли война с финансовой и экономической возможностью у России продолжать войну. Пока я не вижу признаков второго тоже. С Европой может быть, вот с Россией вряд ли. Потому что в Европе есть одна проблема.
европейская политическая власть. И вот что происходит сейчас во Франции? А кто может стать президентом Франции? А что происходит в Великобритании, родине российской, европейской демократии? Стармер побил рекорды всех предшественников. Он продержался аж 2 года. Это как в профессиональном боксе. Сколько раундов он выдержит? На каком раунде он выбросит белое полотенце? Он довольно долго продержался. Его побили хорошо. Он закончил свою политическую карьеру. Никто из бывших в Великобритании не вернулся к политической карьере. Все вышли в нокаут. А что в Германии будет? То есть в Европе две проблемы. Одна чисто экономическая, а вторая внутриполитическая. Нагрузка на режимы в европейских странах сегодня намного больше, и их устойчивость в той форме, в которой они пришли и привели Украину к этой войне, она сегодня намного ниже, намного меньше. Но опять повторяю, как закончится война и чем закончится война? Финансы это решают. Ну, смотрите, 170 или 140 миллиардов, 70 в этом году и 70 в следующем, это же записали в резолюции НАТО. Непонятно, правда, откуда деньги, но, в принципе, деньги на войну найдутся. И многие говорят, что, ребята, не переживайте, Украине дадут еще денег. Более того, Яков Иосифович, ну вы как это, человек опытный, давайте я так выражусь. Вот смотрите, сегодня Речь Посполита, польское издание, написало, что вовсю обсуждаются планы, чтобы с марта 27 года не пускать в Европу и не давать убежище новым просящим убежище украинцам, женщинам и мужчинам, которые военно обязаны. Немножко докрутили сами поляки эту историю, говорят, что это все может в июле уже начать работать, то есть если ты пересек границу и просишь убежище, ну ты военно обязанный, отворот-поворот, езжай воюй. Более того, министр обороны Польши четко говорит, военнообязанный вперед, давайте, воюйте. Получается, что, опять, если, ну, мне как украинцу, конечно, это хочется обсудить, в том числе и с вами, с позиции каких-то эмоциональных вот этих вот всех, или там польско-украинских отношениях, или вообще с позиции какая циничная Европа подставляет, бросает на амбразуру. Но давайте с вами обсудим это все комплексно. Если посмотреть сверху, сбоку и плюс-минус абстрагировавшись, ты понимаешь, что Европа не хочет заканчивать войну ни в этом, ни в следующем году. Деньги есть, ресурс найдут, людей, если что, вернут так или иначе. И, в принципе, там же четко в материалах сегодняшних, которые вышли, говорят, это украинская сторона просит. Украинцы просили, Европа рассмотрела, и вот, в принципе, будут такие решения. Но о чем это говорит с точки зрения сухого анализа происходящего? Ну вот решить эту проблему, сказать, Европа найдет деньги, пока я не вижу, где она их найдет, откуда возьмет. У Европы же много проблем сегодня. Им нужны деньги, 70 миллиардов долларов, которые они обещали Украине на войну. А им нужно намного больше денег для своих вооруженных сил. Для военной промышленности в Европе, которая на очень низком уровне, которая 80% вооружений вынуждена покупать в Соединенных Штатах. А деньги-то откуда? Военный бюджет денег не делает. Так 70 миллиардов долларов мы соберем на Украину. $1 триллион мы должны вложить в наши армии до 30-го года. А в технологию американцы определили, что им для того, чтобы
не проиграть Китаю, нужно в течение 5 лет вложить минимум $1 триллион в искусственный интеллект. А Европе? Что Европа может это сделать дешевле? А у кого не будет искусственного интеллекта на уровне Китая, уже это никакая не военная сила. Европе нужно много денег. В Европе дают много обещаний. Но проблема-то европейских политиков. У них срок жизни политический 4 года максимум. А потом эта проблема переходит, а они уже ушли. Вот все руководство Европы, которое начинало это в 2014 году. Где они все? Они все ушли. Они не виноваты. Ни госпожа Меркель, никто. Они ушли. А Европа пытается это как-то решить. То есть, когда европейцы сказали, мы найдем 70, мы хотим потратить 70 миллиардов долларов, я говорю, пожалуйста. А где вы их возьмете? Где вы возьмете? Вот сейчас заводы Volkswagen не получат денег, должны бы закрываться. Мы им дали предложение, они его приняли. Вот делайте наше оружие у вас на заводах, электронные части, все. А Катар сказал нет. Немцы отказались. Ну, надо что. Не хотите, не надо. Продолжайте производить машины. Они не могут. Это убыток. В Европе была сегодня самая развитая страна с точки зрения вооружений – это Франция. Но у нее нет достаточных сил, чтобы сделать прорыв в этой области, которая обеспечит и ее, и Европу через 5 лет. Это огромный капитал вложен. А денег нету. И очень многие авантюры, которые начала Европа, они сегодня, оказывается, что они совершенно другие. Вот у Европы они заняли эту позицию против Китая. А что сейчас оказалось? Как в анекдоте. Прочитали, подсчитали, прослезились. Разрыв экономических отношений Китая обойдется Западу в 25 триллионов долларов. 13 Соединенным Штатам и 12 Европе. Всего-навсего. Разрывать они их боятся, потому что Китай их держит за самое чувствительное место. Одно во всем мире знают, а другое никак. Не скрывают. Одно – это редкоземельный элемент. Не дадут, и все. Второе еще страшнее. Лекарство. Лекарства. От чего? От всего. Количество. Фармацевтики в мире сегодня основной поставщик – это Китай. Ну и чем вы будете лечить головную боль? Я не говорю про другие вещи. Или понос. Выстроить новую фармацевтическую промышленность. Опять нужны деньги. А деньги откуда брать-то? Так а почему тогда они дают деньги Украине? И почему они выдворяют Они или обещали, планируют да, когда выталкивать дадут, мы увидим. украинцев и гнать на войну? А почему? Потому что, как говорил этот умерший сенатор, конгрессмен, мы будем воевать до последнего украинца. Европа готова воевать до последнего украинца. Соединенные Штаты готовы воевать до последнего украинца.
Поляки готовы воевать до последнего украинца. А Путин готов воевать до последнего украинца? Это его надо спросить, я не знаю. Ну, как вам кажется? Но если не готов, то не потому, что ему жалко украинцев. Если сами власти, если сам народ, ему не жалко самого себя, то кто о них должен заботиться? Кто должен заботиться? Во Второй мировой войне кого-то интересовало, что Германия воюет до последнего немца? Американцев волновало, что Япония воюет до последнего японца? Это когда они бомбили Хиросиму и Нагасаки, их волновало очень. Как японцы будут жить? Соединенные Штаты приняли только одно решение, и они его сохраняли. Они не бомбили Киото, древнюю столицу Японии. Но у немцев тоже было. Они собирали все еврейские ценности, и все. Вот когда говорят, евреев не будет, мы сделаем музей в отношении этой погибшей цивилизации, погибшего народа. Археологически. То же самое по отношению к Украине. То, что они сейчас делают. Поляки объясняют это тем, что надо помочь украинской армии. А женщины тут при чем? А дети тут при чем? А матери с детьми, кто их берет в армию на войну? В какой стране? У нас нет. То есть она немая, она обязана, если она замужем. Если солдатка забеременела, с 3-го месяца беременности она идет домой. Так что это не против. И не для того, чтобы на Украине было больше солдат. Это чтобы больше было меньше расходов на тех, которые уезжают с Украины. И Европа, она же лицемерная. Ей стыдно сказать, мы не хотим уже их. В отношении африканцев они уже сказали. В отношении беженцев из Афганистана, из Ближнего Востока они уже сказали. А вот в отношении Украины они стесняются сказать. Мы не пустим их. Они сейчас придумали эту лицемерную отговорку. Надо помочь Украине, поэтому мы не пустим кого? Солдат? Военно обязанных? Но Европа готова воевать последнего конца. Ведь если послушать, Европа говорит, мы к 27-28 году должны быть готовы к войне с Россией. А до этого времени воевать с Россией будет Украина. И погибать будут украинцы, украинские солдаты. И до этого времени бомбить Украину будет Россия. Да все бы, понимаете, все бы ничего, но Зеленский выглядит странно, давайте мягко скажем, когда поднимает уровень эскалации, бьет там по Азовскому морю, по флоту, бьет по подстанциям в Крыму, атакует дронами, понятно, НПЗ, вот эти все объекты, не имея собственной противобаллистической защиты. И можно сколь угодно там не любить Россию, любить Украину, можно даже быть законченным нациком, имеется в виду вот этот, патриотом украинским, но если ты даже вот ты идеологически там какой-нибудь потужный азовец, ты же этого не заметить не можешь. А получается, что можешь, и не замечают. И вот это все тонкости, то, что сегодня стало известно о том, а что за пакеты передадут, а в каком году эти пакеты, ну, вот эти ПАК-3, а ПАК-3 ли это, ПАК-2 будет немцы, да, как бы отправлять, и то, может, в конце там следующего. Но у следующего. немцев тоже не хватает ни ПАК-2, ни ПАК-3, ни ПАК-1.
получается странная война. То есть ты запускаешь этот процесс эскалации. Путин сегодня выходит и говорит о том, что будут, ну, в общем, решения по снабжению Крыма. Там, ну, кто так предполагает, что под воду, да, под землю запустят какие-то коммуникации, трубопровод или что-то еще. Ну, в общем, Украина не добьется своих целей. И, в общем, сейчас это все будет запускаться и, в общем, апробироваться и вводиться в эксплуатацию. Однако, ну, Яков Иосифович, я не могу понять и считать тогда украинскую стратегию. Зачем ты повышаешь ставку с голой задницей? Это не украинская статистика, это европейская политика. Ее делают руками Украины, но это европейская политика. Потому что ракеты, которые они посылают, и беспилотники в Россию, и сделаны, и их оборудование, и их управление, их целеуказания – это европейцы, не Украина. У них нет просто таких средств технических. То есть это политика Европы. Протянуть войну до 27-28 года, когда они думают, что у них будет достаточно вооруженных сил противостоять России. А если нет, сдвинем вправо еще на год, на два. А Зеленский не думает. Кто сказал, что он вообще способен думать государственными понятиями? Ну, на каком примере можно сказать, что он показал, что у него государственное мышление? Что у него основная цель – это украинский народ. Когда это он говорил? Когда он врал в своей предвыборной кампании? Он не доказал способность государственного деятеля никакого масштаба. Но сейчас они все себя ведут и в Европе, и на Украине, как карточный игрок. Карты не идут, а они повышают ставки. Ну, благороднее это в шахматы играть, понимаете? Очко – это не шахматы. Очко не шахматы. А они играют в очко. Они не играют в шахматы. Они повышают ставки. Они не понимают, ни он, ни в Европе. Сегодня стратегия России в войне с Украиной поменялась. Этого не было год назад. Основной удар – это не линия боевого соприкосновения. Там пусть все идет так, как оно идет. Россия начала уничтожать транспортные структуры Украины. Россия последние недели нанесла серьезный удар, и это только началось по портам Украины. Россия начинает ликвидацию энергосистемы Украины. То есть, конечно, Зеленский может радоваться. Вот мы попали в НПЗ в Омске. Но в ответ-то что вы получили? Или он говорит, мне не важно что, главное, чтобы я соседу глаз выколол. То, что он тебя сделает инвалидом, тебе не важно, а ему не важно. И Россия это только усиливает. А система противовоздушной обороны Украины, противоракетная, проседает с каждым днем, с каждой атакой России. Потому что те ракеты, которые они выпускают, теми ракетами, которые им обещали, они заменить не могут. Вот Нидерланды недавно сказали Зеленскому, мы тебя любим, все хорошо, но вот твоя просьба по поводу ракет Патриот, Да, знаете, это нам самим не хватает. Вова, целую тебя в рот, но ракет нет. Ну, или как в анекдоте. Сынок, то письмо, в котором ты у меня просил $1000, я не получил. Ну,
Так а То есть откуда тогда, сегодня, подождите, сегодня, сегодня, сегодня найти конструктивную логику не в действиях Европы, заключением фанатичной веры Россия сломается, и мы в течение 2 лет выйдем на серьезное военное преимущество по отношению к России. Почему? Потому что мы хотим. А если не выйдем в течение 4 лет? Ну, мы тогда уже не будем у власти, а тот, кто будет, это будет его проблема. Ну, никто абсолютно не думает. Они живут сегодняшним днем. Они живут своей сегодняшней политической карьерой. Они живут своими речами, которыми они красуются там иначе. Все вот эти съезды НАТО, сколько их было за последний год? Обычная примитивная тусовка. Ни на одно из них не было принято какого-то конструктивного решения. Все хвалят друг друга, все, да, мы молодцы. Премьер-министр Дании выступает каждый раз, а Трамп приехал и сказал, мало того, что вы еще нас кинули в тяжелый момент, когда мы воюем, вы еще и Данию нам не хотите отдавать. Ну, это Дания моя. Она должна быть моя. Она была нашей, мы ее отдали. В каком сне ему это приснилось? А Европа стоит и делает вид, что, опять-таки, я говорю, что это дождь. А он с вышки в бассейне на них. Причем помахивает, чтобы не было. Чтобы всем досталось. Так что я не знаю, на что рассчитывает Европа. А Соединенные Штаты, а Украина рассчитывает Зеленский только на Европу. на что рассчитывает Путин? Сейчас приходят очень интересные сообщения сегодня. Кстати, ну, мало это обсуждается, потому что нет возможности профессионально это оценить. Ну, все говорят, пропаганда российская, туда-сюда. В общем, ФСБ сегодня сообщила, что сорвала операцию «Паутина 2.0». Вместо фур большегрузов, которые там вылетали, вот эти Да, я беспилотники, знаю. как тогда, сейчас устроили нечто подобное в автомобилях с прицепами. Ну, то есть легковой Да, автомобиль, там прицеп, да. это все вычислили, там даже есть камеры видеонаблюдения, потому что под камерами они готовили это все. В общем, с одной стороны, понятно, кто-то покажет пальцем, покрутит у виска, кто-то скажет, да, вот там понапридумывали, есть, нет. Сейчас же видите, какая информационная среда. Верить, не верить, вот Грэм. Русские убили, какой там сердечный приступ. Ну и все, и человек в это верит и пошел дальше. И забыл уже про этого Грэма и про эту информацию. Вот так и с этой историей. Но если мы возьмем и попробуем придать немножко другого, скажем так, смысла происходящему, то тут мы видим кибератаки по Европе со стороны России. И там уже даже санкции повводили, даже там какие-то, ну там против грушников, да, тоже. Короче, все в шоке от этого. И мы видим, как срывается «Паутина 2», которая была точно в плане Зеленского на эти 40 дней, вот точно, гадалки не ходи. А если это становится возможным, предположим, что это все полностью и правда, то это означает немножко, что вот это мало, только вы, как профессионал, как спецслужбист, можете это оценить. Война спецслужб переходит на другой уровень. Ну вот кажется так. Не только сама война сейчас на фронте, по тылам, ударами, баллистикой, а еще и в этом разрезе немножко она стала вестись по-другому. Что думаете, как это все видоизменяется? Во-первых, если посмотреть со стороны, Украина твердо держит инициативу в диверсионной работе против России. Инициатива в руках Украины, а Россия отбивается.
какая бы ни была служба безопасности, когда инициатива у спецслужб врага, это вопрос, где и когда это проколется. Нашей основой в тайной войне против террористических организаций всегда была, а инициатива должна быть у нас. И все руководства, когда мы ликвидировали их в Европе, во всех странах, говорили, они пусть больше занимаются спасением своих жизней, чем планированием операций. И так оно и было. Но так же, как в военном деле, так и в войне спецслужб, разведслужб и диверсионных подразделений. Тот выигрывает, у кого в руках инициатива. Пассивно – это надеяться на Господа Бога, что завтра не будет очередного провала. Буду. Так же, как система противоракетной обороны, противовоздушной. Можно довести до предела, 90%. Выше 90% не может быть. 10% сработает. Количество диверсионных попыток диверсии против России растет в геометрической прогрессии. А дальше вступает в дело статистика. Она объективна. Чем больше попыток, тем больше шансов прорваться. Сколько генералов в России ликвидировала украинская разведка? Ну, несколько ликвидировало. А сколько было ликвидировано по наводке разведки на линии боевого соприкосновения? На войне как на войне. И природа войны, и неважно, какая это война. В экономической войне то же самое. У кого инициатива, тот идет. Тот ее выигрывает. На поле боя у кого инициатива, у него преимущество. И у спецслужб, у кого инициатива, у того преимущество. Инициатива – это эскалация. Эскалация – это ответные активные действия. Понятно, что если одна сторона наращивает свои действия, то чтобы ответить, надо же наращивать тоже. Когда она это делает, она хочет привести к эскалации. Когда Зеленский решил обстреливать стратегические объекты внутри России, было совершенно ясно, что это приведет к подобным же действиям против Украины. Значит, это эскалация? Да. Конечно. Но ее нельзя избежать пассивной обороны. Ее нельзя избежать, отдав инициативу противнику. Но это то, что происходит. Ну, сам Зеленский сейчас в Париже. Там 37 стран. Антибаллистическая коалиция желающих. В общем, ПВО вот это все будут рассматривать. Приехал опять с женой. Что-то как-то зачастил он, собственно, разъездился Зеленский. Все уже как-то не обращают внимания, но только готовятся, что если тревога и предупреждение об ударах, то, значит, надо в общем, прятаться. Я хотел, знаете, что с вами еще обсудить, и перейдем к вопросам зрителей. Очень тяжелую историю, которая приключилась. Значит, военные 155-й бригады ВСУ убили 2 жителей Киевской области по приказу своего командира бригады Лучанова. Этого командира сегодня задержали, есть там кадры, его там лицом к машине, лицом в асфальт, в общем. А он ехал с адвокатом куда-то, ну, потому что он ушел в СЗЧ после того, как это все расследовали и, в общем-то, выкинули в медиа. Значит, что вообще, в чем суть? Жену кто-то обидел. Каким образом? Ездили, шумели на мотоциклах, слушали музыку, та сделала замечание, те как бы ее, в общем-то, послали.
Значит, послали жену, грубо ответили. Тот потребовал извинений перед своей женой. Да? Эти мужчины отказались извиняться в грубой форме. Ну и после этого подчиненная вот этого комбрига, 9 человек задержали по этому поводу. В общем, убили, закопали. Ну, как вот, убили и закопали. Там много есть подтекстов таких, но меня интересует другой момент. Смотрите, когда армия становится, ну, как бы бандитской бригадой, то есть не военной бригадой, а бандитской бригадой. На 5-м году вот войны, да, это какой дает симптом этой войны? Ну вот, это что означает? Это вот как бы пора... Ну, все уже нормальные люди, все давно говорят, пора заканчивать эту войну. Но ты же ее не закончишь вот с такими историями. Как бы вы ее прокомментировали? Очень резонансная, скажем так, вещь. И вот знаете, когда там СЗЧ, комбриги уходят в СЗЧ. О, какой это уровень, так сказать, ну вот до чего дошло, докатились образно. Ну и, конечно, вот это использование солдат, своих подчиненных в этих разборках, причем таких криминальных и таких основанных на личнике, это признак того, что война какая-то не такая. Дело, комбриг, понятно, придурки эти, которые выполнили этот приказ, понятно. Война какая-то не такая, Яков Иосифович. Война такая, это природа войны. На войне человек звереет. Ему дается право убивать других людей. Право почти бесконтрольное. И он решает. И он привык. Он может делать что угодно. Убить человека, в чем дело? Сколько он уже убивал, сколько его товарищей погибли. Самая большая проблема после войны – это армия, которая возвращается домой. Это люди, которые привыкли делать все, что они хотят. При любом случае применять силу. Которые считают, что они, поскольку они воевали за свою страну, им все дозволено. А если в стране беззаконие, вот так и начинается. Это было во всех странах, во всех армиях мира. В нашей тоже проблемы, когда солдаты после войны возвращаются домой. А у нас другая армия, и все. Это результат войны. Люди звереют. Люди теряют человеческий облик. Люди теряют понятие, когда он сидит в окопах. Его интересуют какие-то законы. Он готов идти на что угодно. Как немножко было, немножко напоминает, был в Советском Союзе была повесть «Оптимистическая трагедия». И там в одной сцене, когда комиссаршу послали на корабль, подошел к ней сиплый один. И говорят, мы за революцию по 3 раза сифилисом переболели. Вот такие возвращаются с войны и говорят, а я уже чего только за эту страну не делал. А теперь мне все позволено. А я так привык. А что делает ТЦК на улицах? Они что себя ведут? Они не на фронте. Они ведут себя как люди. Звери так не ведут себя. Это же ваш народ. Это ваши люди. Вы надели форму, чтобы их защищать, не для того, чтобы их мордовать. Причем то, что отличает их, это абсолютная жестокость, полная безнаказанность. И это проблема войны. А что ж требовать от таких, когда он вернулся с фронта? И это проблема. И если
в стране беззакония, а на Украине дикое беззаконие, то эта проблема только обостряется. А сколько таких комбригов еще в украинской армии? А сколько таких солдат и офицеров, которые готовы выполнить любой приказ, даже самый бесчеловечный? Если они так себя ведут по отношению к своим гражданам, как они себя ведут к гражданам другого государства, против которого они воюют? И это проблема, это цена войны. И поэтому во время войны требуется, первое, что оно требуется в армии, усилить дисциплину. Только это может спасти и страну, и армию от того, чтобы она не скатилась к бандитской анархии. А на Украине этого нет. Усилить законность, а беззаконие на Украине сколько угодно. Не мне вам рассказывать, вы знаете это лучше. Вы с этим сталкиваетесь больше. И я уже говорил, что самая большая проблема будет для Украины, и не только для Украины, для России тоже, когда война закончится и солдаты вернутся домой. И тогда очень много зависит от государства, от его системы, от закона, от законов, от того, насколько страна справится с теми проблемами, которые принесут солдаты. А когда их посылали на фронт, об этом не думали. А это страшная цена войны. Помню, у Эриха Марии Ремарк был один роман. Он очень много писал о Первой мировой войне. Он назвал это поколение свое «потерянное поколение». Поколение войны. Первая мировая война. Сколько она Война, длилась? война в Украине Сколько она может длилась? Первая перерасти в мировая война. Сколько мировую? она длилась? 4 года. Сколько война на Украине? 5-й год. Тогда Первая мировая война породила потерянное поколение. На этом поколении Гитлер пришел к власти. Из этого потерянного поколения. Он тоже был из этого поколения. 5 лет войны – это не только экономические расходы. Это не только живые потери живых людей. Это то, что война делает с солдатами, они звереют. Они возвращаются хотя не очень пытаются на это обращать внимание, с поврежденной психикой. У нас в результате вот той войны, которая есть и сегодня, у нас есть более 20 тысяч демобилизованных солдат, у которых психическое отклонение из-за войны, из того, что они видели. Не каждый выдерживает это. Я видел это тоже на войне. Не каждый выдерживает это нечеловеческое напряжение. Это смерть своих товарищей. Этот страх за свою жизнь. Не все герои. А вот эти платят потом самую страшную цену. Они и их семьи, и жертвы их. Но у нас специально армия этим занимается. Пытаются врачи всех им оказывать любую помощь. На Украине? Нет. Кого это интересует? А солдаты вернутся с поврежденной психикой. Без каких-то нравственных норм. Армия, в которой нет дисциплины, это уже не армия. Это орда.
Хотя в классической Орде у Чингисхана была железная дисциплина. А тут анархия, мать порядка, махновщина. Украина пережила один раз. Это был результат и Первой мировой войны, и безвластия, и революции. Которые вчерашние солдаты превратились в бандитов. Давайте подведем итоги нашего... И в данном случае это не вчерашние солдаты, это сегодняшние солдаты уже превратились в бандитов. Ну, просто у нас же там Зеленский любит рассуждать о чести там, формы, отношения к форме, с вот этими ТЦКшниками, с бунтами. Потом там жестко зачистили, кстати, военные тоже там оказались, которые, в общем, громили во Львове БУС. Ну, то есть это вот понятие формы уходит, понимаете? Ну, вот понятие чести, мундира, так сказать, после вот таких вот случаев. И это ж мы не берем коррупцию, не берем поборы, там всякие, как заносят солдаты со своих зарплат, скидываются мертвые души на передовой, чтобы потом их деньги делить. В общем, там много всего на самом деле. Война становится бесчестной, понимаете? И победы непонятно какой. Вот сейчас вот Путин заявляет на там каком-то народном форуме, по-моему, называется мероприятие, говорит о том, что Россия всегда идет вперед, будем побеждать. Так а что победа в такой войне? Победа, по-моему, лично для меня в такой войне, это чтобы это все побыстрее закончилось, никогда не начиналось снова. Но это вот она победа. Потому что побеждать надо не войну как природу, как характер, а надо людей побеждать, которые присосались как к титьке этой войны, сосут и, в общем-то, бросают все новых и новых людей попроще в топку этой войны. Ну, с точки зрения Путина, по большому счету, судя по тому, что он объявил, для России победа в устранении угроз со стороны Украины, со стороны территории Украины. Это для него будет победа, если он этого добьется. Но война – это всегда проверка на вшивость. Это всегда испытание, из которого часть выходит как люди, а часть выходит как животные. Человек ломается. Человеческая психика очень и очень сложный и легко ранимый аппарат. А если еще война теряет смысл, а если люди убеждаются, а за что мы убивали и нас убивали, это огромный ущерб государству. Эти же люди завтра вернутся домой, они должны жить в нормальной обстановке, с нормальными людьми, у которых нет травм войны, травм боя, не то душевных, психических, которые не привыкли убивать и решать судьбы других людей. Я царь и бог. Но об этом никто не думает. Об этом могут думать только те, которые пережили войну. Они это знают, они это понимают. А другие, те, кто войну не переживал, для них война – это форма, это парады, это ордена, это медали, это чествование, это почет. Нет. Война – ужасная штука. Ужасная. Поэтому те, кто воевали, те, кто видели, они меньше всего хотят войны. Они знают, что это такое.
Подведем итоги нашего вопроса. Чем закончится вторая серия войны США и Ирана? 4% ликвидация руководства, 7% применением ядерной компоненты, 8% сухопутной операцией и 82% считают, что ничем не закончится. Побомбят, потом опять пауза, потом, возможно, еще побомбят. В общем, вот такая вот история. Спасибо, друзья, что проголосовали в нашем сегодняшнем вопросе. Вообще все как-то, знаете, Яков Иосифович, все как-то в такую резину, тягомотину превратилось. Ну вот ей-богу. Никто, такое ощущение, что политики, мы с вами обсуждали как-то, в общем, не хотят брать на себя ответственность. Ну, это с одной стороны. А с другой стороны, это вот как порождение. Они не способны принимать решений. Плохие, хорошие, но конкретные решения. А их нет, конкретных решений. Ну, всегда какие-то полумеры, какие-то непонятные. Вот конкретно взять и решить все, и решаешь эту задачу. Вот так и вот с одной войной, со второй, что накладывается на просто на полное безрассудство и избегание. То есть избегают они и ответственности, и конкретных решений. Ну, во-первых, тут два явления. Первое. А народы становятся примитивнее. Более образованные, но более примитивные. А руководство, оно мельчает. Сегодня, в отличие от того, что было 100 лет назад, к власти приходят люди, не те, у которых есть какая-то идеология, не те, у которых есть способности к государственному мышлению, не те, которые готовили к государственной должности. Ведь в чем было огромное преимущество мира, который был до 20 века? В чем была суть аристократии? Служить Родине, служить стране. Тогда это называлось также служить царю. Но каждый государь, в каждой стране, он проходил школу государственного деятеля. И вы учились справляться с государственным. Не все это умели, не у всех оказывалось достаточно мужества. Не все были хорошие. Ну, того безобразия, которое творит сегодня. 100 лет назад торговец не мог быть президентом страны. Вот мы говорим о России. В XIX веке купцов в порядочный дом не пускали через черный ход. Ни одна дворянская семья, если только она дошла до ручки, обеднела, чтобы дочь вышла замуж за купца, это позор. Это люди, которые построили свою жизнь на купле-продаже с точки зрения дворянства. Неважно, что российское дворянство после Екатерины перестало иметь обязанность служить стране, служить государю. Но аристократия, в этом было ее назначение, в этом у нее были много проблем. Но это не такие проблемы, то уродство, которое мы сегодня видим во всех странах. Бездарные люди, никчемные, которые ничего никогда не делали, которые ничего не умеют, у которых нет никаких способностей принимать решения. Где они учились принимать решения? Те, кто в бизнесе, да, они умеют принимать решения, то, что в торговле. А где эти люди решились принимать решения? А как они могут решать, что надо делать во время войны? Не военные приемы. А у них хватает духу принять решение в такой нерешаемой ситуации? Они этого не умеют. Они этого не прошли. Они
все делали карьеру на политической купле-продаже в своих партиях. Политические махинаторы, политические проститутки. Поэтому сегодня проблема принять решение. Ну, получается, принять решение о мире тоже, видите, некому. Ну, я имею в виду прежде всего ту войну, которая российско-украинская. Друзья, давайте перейдем к вашим вопросам. Яков Иосифович, время как бы поджимает, понимаю. Вопросы прозвучат не все, но тем не менее. Спасибо, что их оставляете. Режим Блиц, пожалуйста. Поехали из клуба зрителей. Вопрос. Как долго Израиль будет находиться в горячей фазе войны ради того, чтобы Нетаньяху не предстал перед судом? Это же какое-то чистое безумие, если вспомнить о том, что как только Биби перестает быть премьером, то сразу начнет огребать по полной по старым делам. Я не о перманентной войне, с которой находится Израиль всю историю, а о текущей горячей фазе. Те проблемы, о которых я говорил, они и в моей стране тоже, и с моего народа тоже. При всем уважении, которое у меня есть к еврейскому народу. Это мой народ. Я его люблю. Я отлично знаю его недостатки. У нас не было государства 2000 лет. У нас не было людей, которые умеют быть государственными, у которых есть опыт государственной службы. У нас нет опыта ни России, ни Франции, ни Германии, ни одной страны. Поэтому наша политическая элита такая сегодня, какая есть. Что? Так. И поэтому на этой почве такой, как Натаньяху, еще у власти. Да, а, многие надеются, что выборы его уберут от власти. Но треть народа фанатики, для них не важно, что он сделает. Они, Биби, это все. Такой народ, в таком состоянии мы сегодня. Сергей спрашивает, как думает Яков, когда побегут смелые американцы и Израиль останется один на один с Ираном, кто выиграет? Вот такой вопрос. Мы можем вернуть Иран в каменный век, когда мы захотим. В период до царя Кира. Иранцы это знают. И весь мир это знает. Нам не нужны американцы для этого. Так, вопрос. Ватикан чей союзник, Израиля или Ирана? А Ватикану все до одного места. Они католики. Когда вы видели, чтобы католики думали о других людях, особенно не христианах, а как они думали о христианах, вы знаете. Православные это знают отлично. А кто позволил туркам взять Константинополь? Католики, крестовые походы, которые разграбили и разрушили Константинополь. До того туркам уже не оставалось много дел. У меня нет большого уважения ни к Папе Римскому, ни к этому институту. Не потому, что они христиане. Я слишком хорошо знаю их историю. Хотя все они стоят на месте святого Петра. Они его, как говорится, последователи. А для меня сегодня святой Петр – это рыбак с Тивериадского озера, Шимон, который Так, шагнул вместе с Иисусом Христом.
Так, значит, вопрос от Петра. Не потому ли поляки, чехи вдруг взъерошились по поводу УПА и Бандеры у восточного соседа, что после перезахоронения Мельника и учреждения пантеона известных таких героев они поняли, что их станут водить к праху этих героев в часы визита туда, как в Буче водили, и всяким руинам детских садиков, что в глазах граждан их государств будет совершенно непотребным? Вот такой вопрос. А им это не мешает. Им мешает, что в стране какое-то придет впечатление в их странах. Они политики. Так же, как в Польше, при всей правомерности того, что они говорят по поводу бандеровцев. Они что, только сейчас это заметили? Это что, началось только с захоронения Мельника? Это внутриполитическая конъюнктура в Польше, и решили использовать это. Бывает. Бывает, иногда политики поднимают вопросы, которые действительно правомерные, нравственные. Но они делают не из своих нравственных убеждений, а потому что им выгодно это в политической борьбе. Так что им абсолютно наплевать, что делает Украина в этой области. А кто-нибудь из них высказался о союзниках немцев в Латвии или в Эстонии или в Литве? Сказали когда-нибудь, выразили протест? А по Риге не ходят эти самые последователи? А в Эстонии их нет? А в Литве их нет? Это все показуха. Дешевая игра. Так, То же самое, как такая же показуха, безнравственная. Вдруг у нас признали геноцид армянского народа. Вспомнили. Иван, Яков Иосифович, Таймс пишет, что Финляндия полностью готова к ядерной войне с Россией. А Финляндия об этом знает? Как понимать вообще? И что вы можете об этом сказать? Ну, если они пишут о том, что под Хельсинки построены большие мобоубежища, которые в случае чего могут принять 1 000 000 человек, и в этом заключается ее готовность, я могу сказать, что финны надеются, что если будет ядерная война, определенное количество из них выживет. Ну, я не уверен, что они правы. Но я не завидую тем, которые выживут в подземельях после ядерной войны, которая затронет Финляндию. Сергей интересуется, возможно ли война между Украиной и Польшей в будущем за Галичину и Волынь, когда Россия не вмешается в конфликт? Нет. Нет, то есть Польша слишком зависит от других стран в военной области и в политической, и финансовой. А об Украине говорить нечего. А поскольку те, от кого они зависят, не заинтересованы в этой войне, войны не будет. Только если кто-то из стран, которые стоят за Польшей или за Украиной, будут за этим заинтересованы из своих политических стран. А так нет. А кому плевать? Вот объясните Трампу, пожалуйста. Или Макрону. А что такое Львов? Что такое Галиция? В чем ценность Галиции для Польши? В чем ценность Галиции для Украины? Они вообще могут понять, о чем они говорят? Их интересуют проблемы Галиции? Нет. Есть такая страна, Баскония, поделена между Францией и Испанией. Испанские баски борются за свою независимость и боролись. Кому до этого было дело?
А кто в мире будет решать, Баскония цехольет в Испании или нет? А французская или испанская Баскония должны объединиться в единое баскское государство. Кто будет в это вмешиваться? Только тот, кому это выгодно. Когда поддержали басков? В гражданской войне, когда они воевали против франков. И все. А потом Франко победил и забыли про басков. Яков, будет мобилизация в России, спрашивает пользователь. Я не знаю. Я не знаю, каково состояние российской армии. Я не знаю, каково там положение с точки зрения человеческих ресурсов. И поэтому я ничего не могу сказать на этот вопрос. Если будет война с Европой, да. А будет ли она без этого, я не знаю. Я не знаю, насколько это необходимо. Да, друзья, всем большое спасибо, что сегодня присоединились к нашему прямому эфиру. Яков Иосифович, благодарю вас за время и мысли. Хорошо. Спасибо, друзья, что посмотрели это видео. Напишите в комментариях, с чем согласны, с чем не согласны. Следим за ситуацией, обязательно увидимся. Добра и света. До скорого.